Команда КВН «Юниверс». Дорогие друзья, команда КВН «Юниверс» решила посвятить свой приз такому замечательному и всеми нами любимому явлению, как голливудское кино. Итак, давайте пофантазируем и представим, как бы назывались самые лучшие американские фильмы, если бы они были сняты в Советском Союзе. «Форсаж. Берегись автомобиля». «Властелин колец. Олимпийский мишка». Люди в черном, НКВД. Убить Билла, исключить товарища Билла из комсомола. Реклама Макдональдса. Место встречи изменить нельзя. Титаник. Летайте самолетами аэрофлота. Джанго освобожденный. Как царь Петр араба поженил. Американского пирога в Советском Союзе, как известно, не было. Один дома, первая и вторая части. Ирония судьбы. Здесь все понятно. Каждый Новый год собираемся все вместе, смотрим. Один дома, третья и четвертая части. Ирония судьбы 2. Здесь тоже все понятно. Вроде бы и сняли, а вроде бы зачем. Горбатая гора. Служили два товарища. Три мушкетера. Три мушкетера. Только наши намного лучше. Двойной удар. МММ в 90-е и в 2000-е. Шерлок Холмс. Шерлок Холмс. Только наш опять-таки намного лучше. Ангелы Чарли. Девчата. Ну, давай, давай. Лысый нянька. Спецзадание. Михаил Горбачев. Развал СССР. Мумия. Владимир Ленин в Мавзолее. Мумию 2, как известно, по указу Никиты Хрущева из Мавзолея вынесли. Из Парижа с любовью. Марина и Владимира Высоцкого. И напоследок, друзья, небольшое наблюдение. В СССР 3D не было, зато было 3С. А с вами была команда КВН Юниверс. Спасибо.